но не австралия вела санкции против россии решение об этом санкционном пакете было принято еще в сентябре прошлого года но сам, сам он заработал только накануне поэтому теперь австралия едина со, всей, со всем евросоюзом который подобный аналогично санкционный пакет ввел еще в этом году и собственно Санкции против России действуют до конца этого года. Но как они влияют на ее экономику? Достигается ли не тот эффект, на который, собственно, рассчитывались с самого начала? И что вообще кто ощущает на себе все это давление? Вот Я обо всем этом, <как> обо всем этом мы будем говорить с нашим гостем Александром Четином основателем и э, директором российского информационного агентства Новости Голос. Да? Александр, ну есть давай то до сути нашей темы. Майже більше року, так пройшло з того дня, як почав діяти перший етап санкцій. Як насправді ці санкції вплинули на Росію? Чи вплинули взагалі? Ну, я по-прежнему э, буваю в Росії. Я ще розкажу, як вони подіялися. Але я спочатку хочу інших э, питання А Є санкції? Тобто вони Но... ж не введені проти ключових отраслей російської економіки. А таких отраслей всего две. Это нефть и газ, Газпром и Лукойл. То есть вот эти э, компании, монстры под санкции не попали. И в данном случае вот то, что введено э, Америкой и Евросоюзом, сейчас к этому присоединилась Австралия, это ведь делается не в краткосрочном. Э, то есть эффект краткосрочен, да? да то, есть он... то есть это не допустить расползания э, э, войны по Европе э, и дальше. Потому что вот, э, э, санкции, которые есть сейчас, они не остановят войну на э, Донбассе. Ну, Во-первых, никто не собирается ее останавливать с той стороны, а во-вторых, не нанесено э, болезненного удара. А вот вы считаете, что болезненный удар – это, условно говоря, запрет на покупку у России нефти и газа? Или вот когда вы упоминаете там и, газ, и газовый сектор? Ну, санкции подразумевают какие-то сложности, правильно? То есть вот эти вот сложности до сих пор не, э, созданы, не созданы. Я понимаю, что Запад опасается какого-то глобального катаклизма э, и действует здесь достаточно э, э, мягко. А вот мы последний раз Центробанк э, России опубликовал отчет по золотовалютным резервам страны. И оказалось, что, например, год назад, 1 марта 2014 года, золотовалютные резервы России были <coughs> порядка 500 миллиардов, а сейчас всего 360. То есть за год на треть золотовалютный резерв сократился. В день Россия сжигает на поддержание курса рубля нынешнего, уже упавшего, порядка около 1 миллиарда долларов на межбанке. И многие эксперты говорят, что если такими темпами пойдет, то к концу года, к там к январю 2016, вот золотовалютных резервов у России может не остаться. Вы вот с таким сценарием, с таким прогнозом согласны? Я согласен с таким прогнозом, но я опять говорю. Это может и не повлиять на настроение в обществе. На настроение, Потому что да. В России никогда не ценилась человеческая жизнь, никогда не ценилось достоинство и прочее. И я и сейчас слышал там такие вещи. Но там живем бедно, жизнь стали хуже, но зато ведь там Крым наш, да, скажем, то есть, а скоро там и полукраины будет нашей. Мне просто интересно, что уже должно быть, чтобы настроение изменилось кардинально? Давайте на цьому, можливо, моменте так детальнейше. А вот знаете, есть еще один момент, который э, как-то не звучит громко, его обходят стороной. Я... То есть вот Австралия ввела санкции, mm -hmm. э, там Европейский Союз ввел до этого, Соединенные Штаты ввели санкции. А Украина ведь санкции не ввела. Хотя об этом много было разговоров. Э, там, по-моему, в августе даже СНБО приняло все документы, потом они были переданы президенту. Санкций до сих пор нет. А ведь мы говорим не просто о каком-то рядовом российском бизнесе, который, безусловно, здесь присутствует. То есть мы говорим о стратегических отраслях экономики. То есть мы знаем, что, например, если говорить про облэнерго, да. то э, треть облэнерго принадлежит одному российскому олигарху, треть принадлежит другому. Вот, э, Киев энерго принадлежит тоже такому же российскому э, олигарху э, Бабакову, который не просто олигарх, не просто денежный мешок. Он финансировал очень много антиукраинских э, э, проектов. Мало того, мы все знаем, что он финансировал и Мали, э, Мари Ле во Франции. Вот. Этот человек э, э, владеет в частности Киев Энерго. И ситуация получается, э, я прошу прощения, Киев облэнерго. Uh -huh. Ситуация получается парадоксальная. То есть жители Киевской области, которые оплачивают электроэнергию, они финансируют терроризм на Донбассе, что ли? Вот так получается. Ну то есть, э, ну это на самом деле действительно популярная тема, почему Украина пытается вот как минимум экономическую войну с Россией вести руками Запада, а сама в этой войне никаких э, никакого участия принимать не пытается. Идея состоит в том, чтобы не заставлять, чтобы Украина не пыталась вести войну только лишь руками своих партнеров. Если речь идет об экономической войне и санкционной, чтобы она в том Том, числе приймала активне участие на этом економічному фронті, далі партнери будуть э, больше довіряти. да тоді далі партнери будуть больше довіряти вам, Олександр Щекіна, засновник російського інформаційного агентства новий регіон, говорила про санкції і про їх можливий розвиток. Дякую.